Всем привет! Попробую сейчас заснять этот скрип металлический, потому что стойку я разобрал, всю обшивку снял, звук продолжает идти откуда-то из стойки. Сейчас, возможно, будет слышно на видео. И в основном этот звук, вот когда заходишь в поворот, когда какие-то диагональные изменения кузова, тогда он начинает скрипеть. Прямо едешь, не скрипит. Вот сейчас будет поворот, буду разворачиваться, и опять это все будет.